В детстве в моей дворовой компании была популярна считалка-страшилка, которая начиналась со слов «Сколько в городе чертей». Что было дальше и смысл этой игры, я уже не помню. Знаю только, что тысячи детей прямо сейчас теряют детство и возможность играть в страшилки. В самом страшном кошмаре они живут. Живут и умирают, так и не начав жить. Сколько в городе чертей? 48 без костей. Сколько в городе смертей? Не хватает в гроб гвоздей. То ни голод, ни чума забрала людей война. Раз, два, три, четыре, пять, тебе скоро умирать. Сколько в городе могил? Не хватает копать сил. Город тот — одна могила. Всех война похоронила. Маму с дочкой, сестру с братом рассчитали автоматом. Раз, два, три, четыре, пять. Тебе скоро умирать. Сколько в городе чертей? Сколько хочешь. Всех мастей. Будут резать, будут бить. Прячься, если хочешь жить. Анастасия Королева. После Бучи. 4 апреля 2022 год.